Итак, всем привет, народ. Значит, сегодня у меня Sense Lanos, то есть Sense Lanos не имеет значения, кстати, Opel Kadett, Vectra, Nexia. В принципе, это все не имеет значения, потому как у нас при движении идет стук на неровностях, на ямках. Вот, по ощущениям, с правой задней пассажирской стороны. То есть, если, допустим, ехать сзади, кто-нибудь сядет на этом месте, то это очень весомо ощутимо. Был стук. Значит, что нужно в первую очередь проверить? Я хотел проверить амортизаторы. Значит, опускаемся вниз. Кстати, правый амортизатор у нас расположен вот здесь вот. Она у нас завибрена. То есть вот его гайка, та, которая держит шток. Ну, это по верхней части. А теперь опускаемся вниз. По правой стороне. Значит, вот у нас здесь стоят такие вот козлики, проставки для увеличения клиренса. Вот у вас они могут быть и нет. То есть, если что, то эта часть крепится вот здесь. У меня через проставку немного выше. Значит, что? Проверить его, конечно, можно было взять машину, надавить на багажник и покачать на давление. То есть, как бы на бой, на стук, ощущая здесь рукой. В принципе, все было отлично. Так же, как и с той стороны. Но, если посмотреть немного поближе, то есть визуально видно такое отслоение какое-то, и вот идет стучок. Если взять, попробовать здесь, а здесь я его практически не могу провернуть. Туда-сюда буквально там пару миллиметров, больше рука моя ходит. А здесь и, соответственно, идет стук. Вот. То есть в нашем случае у нас разбит этот сайлентблок амортизатора. И нам его нужно будет поменять. Они продаются. Мы его заменим, перепрессуем. Я завыдешил вот с этой стороны там гайка. Попытался сюда немного брызнуть, потому как оно давно не снималось. И нам в первую очередь придется, по крайней мере, хотя бы сорвать здесь. То есть перепрессовывать мы будем его полностью снимать. Вот, значит, мы будем это делать, то есть снимаем здесь и будем снимать вверху. В общем, не лазил я сюда пару лет, наверное. Вот, то есть у нас видно, как бы втулочка это отделилась от резинки. Ну, я, в принципе, потом вытяну, покажу, почему я сказал. Вот, за пару лет моя смазка Negrol как новая. Значит, здесь я отпустил на всякий пожарный, немного поддомкратил машинку для вывеса. То есть, в принципе, отверстия пока стоят вроде плюс-минус в норме. Ну, просто подвесил для того, чтобы была машина в натяжку уже. И теперь пойдем вверх. Значит, что касательно верха. Здесь у нас идет гайка, в моем случае на 15. И, естественно, шток. Если брать просто накидным, пытаться крутить, шток прокручивается. Здесь у нас верхняя часть была под ключик, но она была слизана, поэтому пришлось брать клешню, зажимать, срывать. И для того, чтобы полностью хотя бы сдвинуть ее с места, я брал сюда зубильце и вот так вот ударял в одну грань. Здесь вот, чтобы хотя бы немного сдвинуть гайку. И как только она сдвинулась, все пошло. То есть держим клешнями одну часть верхнюю. Вот, и откручиваем гайку, полностью снять ее с резьбы. Наконец-то гайка снята. Вот эта гаечка на 15. Значит, она подкусывала вот в самом верху, вот здесь, вот на вот этих вот задирах. И крутилась вместе со штоком. И не хватало уже ключика на вот такое вот расстояние для того, чтобы слезть. Обычно, когда здесь не повреждена резьба и грань, то она доходит до края этой грани и потом рукой слазит. Значит, что нужно было сделать? Нужен был помощник, который здесь, в принципе, ключиком на 15 она крутилась довольно-таки легко. А мне пришлось поддомкратить. Вот низ я поддомкратил, чтобы эта балка наша не падала вниз. Здесь поддомкратил машину, выложил. Снял колесо. Снял колесо. И здесь я вижу уже был вырез такой вот интересный, возможно, для этих же целей, потому как, я тоже в таких экстренных случаях снимаю или так, или, допустим, уже там надо разбирать вверху и срезать полностью ту грань. Но это уже как бы в последний момент. Значит, что я сделал? Напер туда тряпку вовнутрь. То есть проблема в том, что
шток полностью практически прикрыт пыльником. Вот так вот здесь идет амортизатор, корпус, вот здесь шток, а вот по эту грань фактически идет пыльник. И чтобы его не разрезать, не добираться к нему так варварски, я напхнул туда тряпки полностью и взял клешню. И клешней уцепился за шток и сильно сдавил. Вот, а сверху человек открутил эту гайку. И у нас теперь получается амортизатор можно будет вынять. То есть я уберу клешню, уберу тряпку. Это, кстати, неотъемлемые жертвы при такой операции. И самое важное теперь у нас, запомните вот эту вот сборку. То есть вот здесь вот есть бобышка. То есть нужно ее, наверное, я сейчас возьму. То есть принцип сборки примерно как и стойки стабилизатора, там своя последовательность. Но здесь вот нужно стащить эту верхнюю шайбу. Вот. В принципе, давайте я, наверное, стащу. Там нужно амортизатор, скорее всего, опустить. Вот он у меня вот так вот, я его выводил. Его нужно вдавить, приблизительно поставить на свое место. Для чего? Для того, чтобы шток выровнялся и не создавал перекоса. И только после этого уже, ну вот, нужно подковырнуть. Вот она у меня идет просто на перекос, немного подцепилась. Вот здесь вот. Ну, вот эту вот шайбу снимаем и запоминаем последовательность. Я покажу уже на разобранном амортизаторе, как оно правильно должно ставиться и собираться. Ну вот, я стащил ее. То есть в обычном варианте, если оно не цепляется за резьбу, то все, в принципе, норм. Вот смотрите, там есть направляйка. Вот такая вот конусная посадка с этой резинкой. То есть это прижимается через корпус и втягивается для того, чтобы был тихий ход и не било об кузов. То есть если посмотреть, шайба, гайка и наша резиновая втулка. Вот это вот верх, здесь шайба. И она идет через шток, одевается и втягивается через низ. То есть там снизу такая же. Ну, я, в принципе, сниму это все немного позже. Значит, что? Здесь у нас ничего не мешает. Идем к амортизатору. То есть, если у вас он здесь, он как бы не выходит, можно взять фомочку, немного подковырнуть, поиграть и вытащить. У меня он вышел от руки. Теперь вот мы берем амортизатор. Резинка у нас упала. То есть здесь по корпусу нет ничего. Я, наверное, разберу. Вот так вот. Покажу. Кстати, вот какая красота, да? Какой изгиб. Такие формы. Пыльник у нас немного поврежден. Его можно всегда вывернуть, выгреть феном и выровнять. Вот, амортизатор снят. Ну, резиночка упала. Сейчас достану, соберу и покажу, как все оно в готовом варианте смотрится. На сборке, значит, хотел показать. То есть, в принципе, сложностей нет. Давайте просто... Ну, вот амортизатор. То есть, пыльник одевается просто через штырь. Ну, и он упирается в вот эту вот грань. Вот здесь вот он находится. Вот. Он дальше не идет. То есть я покажу это все без пыльника. Далее на пыльник одевается резиновая втулочка. То есть вот таким вот образом. То есть она упирается здесь четко на пыльник. На вот эту вот железную вставку она садится именно этой стороной. И верхняя втулка, вот она с направляйкой такой, одевается через шток. И они замыкаются вот по направляйке. Вот здесь у нас уже кузов. Вот это кузов автомобиля. То есть сложностей нет особо. Я думаю, не перепутаете. Но если разбираете первый раз, лучше, конечно, запоминать эту последовательность или посмотреть видео. Шайба. Ну и, соответственно, гайка. Вот так вот. Разбираем. Это у нас, в принципе, как бы стандартная работа, не считая той грани и штока. Да? Посмотрим, что у нас с нашим виновником Тождества. Вот такой вот сайлентблок. Значит, здесь он уже... Сейчас попробую. То есть люфт, конечно, есть. Он вообще не держится. Фокус наведем. Вот так вот. Он уже как бы он должен сидеть плотно, не выступая. Вот эта вот втулка железная должна быть фактически
ровной и одинаково запрессованной. А здесь вот такая вот. Ну, как бы типа он искривлен. Что можно посмотреть? Ну, в принципе, вот есть бэушка. Вот такой вот сайлентблок. То есть сторона не должна отличаться, они в принципе одинаковые. Вот эта бэушка, ну в принципе здесь сайлентблок в отличном состоянии. То есть можно взять, конечно, бэушку или купить новый, поставить. Вот, но если у нас амортизатор сам рабочий, пока смысла нет. Значит, что? Тогда мы ждем вот этот вот сайлентблок. Они продаются, то есть Sense, Lanos, там Vector, Nexia. Кстати, я на Vector, на Кадет ставил амортизаторы, они все подходят с Deo. По поводу выпрессовочки, значит, как обычно, наша приспособа, то есть эта втулка у нас по сути от малейшего давления выдавилась. Вот такая вот она покоцанная, хотя должна стоять плотно, то есть это одно целое с сайлентблоком. Вот, и при помощи там наставочек, то есть вот так вот мы подмастили. Ну, сейчас, к примеру, можно взять просто вот такой вот кусок трубки. Вот так вот мы сейчас настроим домкрат. Вот, двухтонником, в принципе, этого будет достаточно. И домкратом продавим. То есть внутренняя часть должна быть граничить по контуру этого нашего амортизатора, а эта трубка должна проваливаться в него, то есть когда будет идти давление. Вот, ставим домкрат и выдавливаем. Выдавился он довольно-таки легко, потому как от него тут ерунда уже осталась, тело. Вот, значит, что посадочное место, как всегда, прочистили наждачкой с одной и с другой стороны. Вот. Ну, как бы и обычно запрессовка будет идти у нас. Тут у нас еще один момент, конечно, по самому сайлентблоку. То есть вот сюда вот он с трудом входит болт, и потом, когда начинается резьба на нем, он немного стопорится. Ну, немного дорабатываем над филенком, вот по кругу вот здесь вот разгоняем, потому как здесь, если посмотреть, эта вся втулка железная намного хуже, чем та, которая была, ну, типа в родном сайлентблоке. Вот здесь реально чувствуется такой вот мощный металл, а там она, ну, выглядит как-то неважно. И, кстати, это одна из дорогих, которые говорили, что они будут ходить. Вот. Ну, теперь что? Посадочное место мы смажем масличком или мылом. Кто мыльным раствором может смазывать. Вот. В принципе, лучше мазать мылом или галой. Вот, для более плавной посадки. И запрессовывать будем, опять же таки, сейчас намостим для запрессовки. То есть будет упор идти вот на эту втулку. И будем сажать. Но, скорее всего, головками. В общем, вот так вот намастырили. Поставили головку на 24. Смазали посадочное место, отцентрировали, вот, чтобы не было перекоса, самое главное. И сейчас задавим домкратом, то есть нужно давить примерно, чтобы втулка, сайлентблок вернее, стал по центрам. По центрам это и все, и нашего корпуса. Немного досадив, грубо говоря, до половины. Сменили головку на 16, чтобы она ограничила вот по этой части. Вот здесь вот. Вот так вот меняем головочку, ставим домкрат и додавливаем. В общем, запрессовали, идет он довольно-таки легко, потому что резина мягкая. Значит, этой головкой мы немного придавили. Если у вас сплюскивает, то есть если сплюскивает и дальше давит на резину, то давить дальше не нужно. Мы нашли болт, который подходит во внутреннюю часть, вот так вот. И вот такую шайбулину, которая не выступает за контур. Вот. Ну, в принципе, можно взять даже немного больше, потому как мы потом доигрывали уже домкратом без шайбы и болта. То есть вдавили, у нас немного вышло сюда. Он очень мягкий и такой вот, если сравнивать вот эти вот бортики, которые идут, ну, вот в оригинале, да? Вот такой вот борт есть огромный. Но есть такие сайлентблоки с такими бортами. Здесь четко видно, что оно поставлено по центрам. В нашем сайлентблоке такой радости нет. Вот, и центрировали визуально на глаз. То есть, чтобы не было перекоса. И, естественно, стояло оно все тоже по центрам. Если, конечно, брать по качеству, то здесь втулочка такая манюсенькая, какая-то тонюсенькая. Она здесь такая вот мощная. Тут больше самой втулки. Ну, что маем, то маем.
То есть доработали, вдавили. И в принципе теперь у нас пойдет обратная сборка. Ну что, обратную сборку в принципе показывать не буду. Болтик мы сюда немного подогнали, там немного пошарошили. И болт уже плотно, туго входит, но как бы уже от руки. Туда-сюда. Дальше я делаю только пыльник. Вот, и вот эту вот наставку. Вот этой вот частью мы заводим сейчас вовнутрь. И этот шток должен у нас внизу стойки. То есть вот эту вот часть полностью вот так заводим. И шток у нас должен выйти вот здесь вот. Там, где мы и раскручивали. Ну, в принципе, это тот же самый вариант обратной сборки. Каких-то особых моментов пока нет. Собираем. Ну что, поставили, обтянули, собрали. Сейчас спустим с домкрата. Да, по сути, и все. Замена нашего сайлентблока на амортизаторе закончена. Всем, кому это было интересно, обязательно, народ, ставим лайки и подписываемся на мой канал. Всем пока. Подписывайся на мой канал. Самое интересное, как всегда, впереди.